пояса, там есть серебряный сонный шар. На коне ворона, чтобы пояса был меч. Перед ним все дороги покорно сплетаются в ряд. Почему не плачь, словно крылья спадается по плечу? Между принца стального, бесстрастного, как клинок. Его очень пустым, холодное, словно лед, он прекрасен и страшен. Он в гневе своем жесток, я жду принца давно, и принц меня тоже ждет. Слышу, конь его топчется подле моих ворот. И в висках у меня болью стучат слова, не ходи ко мне, милая. Рано, но час придет, и тогда по твоим следам растет трава. И я жду принца немого, безмолвного, как скала. Что утешит без слов касанием своей руки, я так долго о нем плакала, так звала, и сейчас отдаются звоны моей шаги. Я почти дождалась. Холодно мне почему-то, впрочем, он обещал ночами меня греть. Ждать осталось недолго, всего лишь одна минута. Я жду принца давно, и принца зовут смерть.